Добрый день. Bonjour, Мы опять на новом месте. nous sommes de nouveau en Так получается, voyage. что сейчас путешествуем. Nous voyageons Каждое maintenant место et chaque nouvel endroit создает какие-то новые crée en впечатления nous и de nouvelles сразу идут impressions воспоминания. et évoque Опять вспомнился один из des уроков souvenirs. с Мирским Je me Соколовичем, suis souvenu de nouveau когда мы с ним были une в des leçons Узбекистане. de Mirza Karim И это Sanakovic. было опять связано с природой, с Nous étions en наставничеством. Ouzbékistan et nous И он parlions сказал: du вот посмотри mentorat, de на la дерево, которое nature. находится Et il рядом с m'a dit, тобой. regarde cet arbre qui se Что ты trouve видишь? là. Qu'est-ce que tu vois? Je Я regardais смотрел, de tous les côtés. по-разному старался увидеть, J'ai essayé de прочувствовать, voir, что j'ai essayé de подразумевает ressentir ce мастер, que что lui нужно avait en увидеть. tête en me Говорил, posant что les вижу questions. листву, Je предположил, dis que что какое voilà, это дерево, il a un tel когда оно feuillage, c'est un отцвело, tel сколько type лет. d'arbre, il a peut-être Когда un мастер certain сказал: âge. вот это хорошо, Et le maître но m'a с dit, какой-то печалью в bien. глазах, Et je что ты voyais видишь qu'il y avait une еще? tristesse dans ses yeux. Et il m'a Я dit, посмотрел et qu'est-ce более que tu vois внимательно, увидел, что encore? побел Donc je край. Тут вспомнил regardais, j'aurais vu que l'écorce était blanchie. сельскохозяйственные знания Je и suis сказал, souvenu что que это от peut-être ça a вредителей. été dû Он à говорит: des это очень parasites. хорошо, но печаль в Et il глазах m'a dit, была еще bien, больше. mais il avait encore plus de И он tristesse dans продолжал les yeux. повторять вопрос: Et что ты видишь? continuait à me poser la Освободись question, от шаблона, qu'est-ce que tu vois? раздвинь Qu'est-ce que рамки. tu vois? Еще смотри, Écarte-toi du смотри modèle более объемно, prédéfini, смотри regarde более plus глубоко. profondément. Qu'est-ce que tu vois? Я стал Et je смотреть commençais на то, что à солнце regarder, à освещает voir que le листву, что видно soleil, прожилки, que le и soleil продолжал об этом rayonnait говорить. et on voyait les Тогда мастер, nervures выдержав des паузу, feuilles. сказал: Et le maître a еще раз dit, посмотри viens, на солнце regarde, mais и en посмотри lien avec le soleil, на regarde дерево, а l'arbre. потом Et вниз. après tu regardes Видишь, vers le что bas et tu vois que дерево l'arbre дает тень. a aussi une ombre. Вот пусть Et à partir de отныне là, это que дерево cet будет arbre твоим наставником. soit ton maître. Если ты будешь идти по жизни Si tu дальше continues ta voie и увидишь en с avant, помощью et si кого-то, tu что ты commences à te перестал dire, отбрасывать ah, je n'ai тень, plus d'ombre en moi, значит, у тебя ça veut появилась dire qu'en гордыня. toi est apparu l'orgueil. Думай об этом, вспоминай об этом дереве Rappelle-toi, souviens-toi и de cela, продолжай souviens-toi de наблюдать l'arbre. то, что оно тебе Et подсказывает. continue à observer ce Это que cet arbre небольшое t'enseigne. Ça, воспоминание, c'est сейчас un уже souvenir всего не pas très скажу, grand, но mais j'ai то, что toujours сейчас cette просто émotion. как-то Je suis даже toujours эмоции émue. опять Peut-être aussi ici parce внутри que все c'est très beau. взбудоражило, и, наверное, еще Il и y a cette сам вид, même сама красота. transparence de laquelle nous avons parlé. Здесь и Là, il y та a же aussi прозрачность, о которой мы arbre говорили, qui a aussi son здесь же propre дерево, ombre. от которой идет тень. C'est-à-dire, Я нахожусь в c'est тени. comme si c'était encore То есть une все fois как бы вновь cet enseignement. соответствует. Donc je vous recommande, et c'est comme une Поэтому leçon еще одна supplémentaire. рекомендация. И опять же еще один урок, тот, о котором Je говорил vous Мирсклеп conseille, Смакович, comme когда-то много лет j'ai назад. été amené par le maître Пусть Norbekov дерево dans le тоже, temps, если aussi вы того pour vous, желаете, que будет вашим cet arbre наставником. soit votre maître. До Au встречи, revoir, à увидимся la на prochaine. мастерской.